Любишь парить вейпами? У тебя может быть кариес, и это меньше из зол. Вейпы и электронки не безопаснее сигарет. Исследования показывают, что риск кариеса увеличивается на 20%. Почему? Высокая температура и химические ингредиенты вейпов вредят эмали. Постоянное вдыхание пара нарушает баланс бактерий в полости рта. Это может привести к серьезным проблемам – кариесу, пародонтиту и разрушению зубов. Можешь начать у себя замечать сухость во рту, снижение вкуса, жжение. Это уже повод обратиться к стоматологу. Чем еще вредят вейпы? Обязательно смотри в описании.